Привет, ребята! Сегодня поговорим о гибкости ума, она же гибкость характера. Что это? Для чего она вообще нужна? Какие функции выполняет в жизни человека? Ну и, конечно же, о том, как ее развить. С вами Анна. Поехали! Гибкость ума – это определенный образ мышления, способность найти обходные пути везде и во всем, используя творческий подход, а также из любой ситуации извлечь выгоду. Гибкость ума – это то качество, которое присуще оптимистам. И как вы, наверное, уже догадались, чтобы стать оптимистом, нам нужно активно развивать это качество. Когда оптимист, имея в своем арсенале такое качество, как гибкость характера, уперся в стену, он не развернется и не пойдет обратно, как поступил бы любой человек, который узко и прямолинейно мыслит. Оптимист найдет обходной путь. Если это китайская стена, он подключит людей для того, чтобы найти дверь, для того, чтобы организовать подкоп под эту стену. Приложит кучу усилий для того, чтобы перелезть через эту стену. Но он ни в коем случае не откажется от перспективы добиться успеха и получить что-то только из-за того, что у него на пути возникло препятствие в виде стены. Один из законов гибкости характера гласит, что не бывает провалов, бывают осечки. Это еще одна положительная сторона гибкости. Ошибки воспринимать как что-то полезное. То есть я шла куда-то, и вдруг я зацепилась ногой за камень и упала. Если я буду мыслить узко и прямолинейно, то я всеми лядами и чертями покрою этот камень, сосредоточившись на проблеме. Но, развив гибкость, я смогу задуматься не о проблеме. То есть, конечно, мне будет больно, да, я упала, но я уделю этому всего лишь 1% из 100. Остальные 99% я потрачу на то, чтобы найти травмпункт ближайший, для того, чтобы обдумать то, как я поступлю в следующий раз, если буду идти здесь. Когда мы сконцентрированы только лишь на проблеме, мы думаем, какой ужасный этот камень, вот что он здесь делает, какого черта он здесь лежит, я же ногу мог сломать, мне ведь что могло произойти со мной. Но это не решает проблему, это лишь усугубляет наше состояние. Но если мы сосредоточимся на решении проблемы и на том, что мы будем делать в следующий раз, то это будет той самой гибкостью. У меня есть для вас небольшое упражнение. Посмотрите на картинку, которая появилась у вас на экране. Можете ли вы с легкостью увидеть на экране английское слово fly? Если не можете, то мы вернемся к этому упражнению немного позже. Я уверена, что вы сможете увидеть это слово. Если же вы увидели это слово сразу, напишите, пожалуйста, об этом в комментариях. Мне будет очень интересно. Итак, как же нам развить эту самую гибкость ума? Первое правило – исключить возможность провала. Мы топим лодки, на которых приплыли на остров. У нас их больше нет. Если у вас будет лишь одна попытка перепрыгнуть пропасть, у вас не будет никаких веревок, никаких страховок, которые будут гарантировать вам, что вы не улетите и не разобьетесь. У вас есть один шанс. Я уверена, тут вы действительно начнете проявлять гибкость. Вы либо разгонитесь побольше, либо приложите все возможные свои силы, которые у вас есть для прыжка, либо вы построите мост. Из этого следует, что начиная делать какое-то дело,
Ни в коем случае не допускайте мысль о проигрыше. Таким образом, ваш мозг будет искать разнообразные, всяческие пути для того, чтобы реализовать вашу идею. Но если вы будете думать, что где-то там у меня есть веревка за спиной, у вас ничего не получится. Второй принцип развития гибкости. Задавайте себе правильные вопросы. Что это означает? Когда мы задаем себе вопрос, наш мозг начинает активно трудиться над этим вопросом. Если вы скажете: у меня ничего не получится, я этого не умею. Все, окей, ваш мозг так и будет думать. Ты не справишься, у тебя ничего не получится. Все, забьем эту тему, забудем о ней. Но если вы спросите, как я могу этого добиться, тут уже мозг включает всю свою гибкость и начинает осмысленно проводить анализ. Как, каким путем, что мне для этого нужно, к какому сроку я этого могу достичь. Третье. Анализируйте ошибки. Как я говорила ранее, если вы зацепились за камень и упали, не стоит покрывать камень всеми казнями смертными. Подумайте лучше о том, как решить данную проблему, которая сейчас у вас образовалась. За секунду она у вас образовалась, значит, вы ее можете решить так же быстро, если сосредоточитесь на решении. Здесь нам тоже помогут вопросы. Два таких основных вопроса. Первый: как мне решить эту проблему сейчас? И второй: что мне делать в будущем, чтобы избежать этой проблемы или ошибки? На четвертом пункте у нас подключается наш маленький внутренний гений, наш оптимист. Стараться во всем искать положительные моменты. Из всего, что нас окружает, практически из всего, мы можем сделать определенные выводы, получить какой-то опыт, который в будущем нам очень-очень поможет. Это и есть то самое полезное, которое мы можем извлечь из ситуации. Что еще? Как вы думаете? Пытаться рассмотреть с других сторон. Все мы абсолютно разные, и каждый живет по своим убеждениям, по своим принципам и по личным собственным парадигмам. Как мы можем приходить к взаимопониманию с людьми, используя гибкость? Мы должны осознавать это, да, что мы разные. Никогда нельзя быть полностью на 100% уверенным, что наше мнение – это последняя инстанция. Вы можете со своим знакомым разговаривать, например, обсуждая один и тот же предмет, но вы видите его абсолютно по-разному. И в итоге вы можете оба быть правы. Приведу небольшой пример. Смотрите, у нас есть воздушный шарик. И если спросить двух людей по отдельности, какой этот шарик, один скажет: что за вопрос? Конечно, он круглый. И задав тот же вопрос другому человеку, мы получим ответ: да вы о чем, ребята? Вы что, не видите, что он зеленый? Но они оба правы. Он круглый и зеленый. Поэтому лучше всего работает на развитие гибкости, попытки посмотреть на что-то с другой стороны. Не только вот, как я вижу с этого ракурса, это яблоко красивое, чистенькое, оно вкусное, наверное. Но другой человек с другой стороны смотрит на это яблоко и говорит: оно червивое, оно надкусанное, оно вообще непривлекательное какое-то. Да, то есть всегда пытаемся рассмотреть с другой стороны. Ну и шестое. Как вы думаете, что это? Меняем подход. Не получилось так? Делаем по-другому. То есть, когда мы задавали себе вопросы, анализировали, мы поняли, что нам не подходит этот вариант. Что-то мы делаем не так, неправильно. В итоге путь наш растягивается, к цели мы еще не приблизились. Или еще что хуже, перед нами образовалась та самая стена. Давайте попробуем поменять подход. Подкопать стену, перелезть, помните, да? Найти сообщников, чтобы пройти вокруг этой стены
и найти вход. А теперь еще раз взгляните на картинку, которую я показывала ранее. Что мы видим на этой картинке теперь? Если вы не увидели слово fly написанным черным по белому, то попробуйте поменять подход и посмотреть на белую надпись на черном фоне. Если вы все же не увидели, в этом нет абсолютно ничего страшного. Вы только начинаете развивать гибкость, и ваш мозг, конечно же, сопротивляется. Я попробую вам помочь. Сейчас внимательно посмотрите на экран. Ну что, теперь у вас получилось увидеть слово fly? Если получилось, пожалуйста, не забудьте написать об этом в комментариях. Мне будет очень интересно узнать о ваших результатах после смены подхода. Ну вот, мы разобрали 6 основных ступеней развития гибкости. Исключить возможность провала, задавать себе правильные вопросы, анализировать, стараться концентрироваться на положительных моментах, пытаться разглядеть с другой стороны и менять подходы, если не получается. Гибкость ума, так же как и абсолютно любое качество, нужно тренировать, как мышцу. Если вы какое-то время перестанете ходить в спортзал, то ваши мышцы скоро осядут, и вы потеряете в физических показателях. То же самое происходит и с гибкостью ума. Тренируйте свою гибкость, умственную и физическую. С вами была Анна. До новых встреч. Пока.